Ролан Оржак начал свою карьеру в киноискусстве с короткометражных фильмов, в которых он старался передать глубину тувинского менталитета и показать миру уникальность своей родины. Его работы отмечаются уважением к культурному наследию и стремлением донести важные темы, такие как взаимоотношения человека с природой, связь поколений и роль традиций в современном обществе. В 25 лет на любительскую видеокамеру Ролан Оржак снял свой первый фильм. Уже позже одним из ключевых кинокартин в его карьере станут «Стальные ветра», за который он получил признание на международных кинофестивалях. Нога болит. Скажи, что Бога нет. Только искренне, от всего сердца, чтоб я поверил. Только я решаю, жить тебе или умереть. Ролан не только режиссирует, но и активно участвует в сценарном и продюсерском процессах своих кинокартин. В фильме главные герои сталкиваются с вызовами современности. В центре сюжета – конфликт между старым и новым. В общем, снимали таким образом, что участвовало такое количество людей. Это начало 20 века, гражданская война, белые, красные. И основной сюжетная канва такая, что красногвардеец поймал одного местного арата и обвиняет его в том, что он способствовал, скажем, помог сбежать белогвардейцам. Вот. И поэтому его отдают под трибунал в тогдашнем городе Белоцарске. То есть это современный Кызыл. Вот. И он его вел на расстрел. Также список Ролана пополнился фильмом «Бордо», который особенно выделяется среди других. В центре сюжета – путешествие главного героя по загадочным и символическим местам, где реальность и фантазия переплетаются, отражая его внутренние переживания и борьбу с собственными страхами и сомнениями. Кинокартина показывает процесс перехода между жизнью и смертью. Вы же понимаете, почему? Не все верят в потусторонний мир. Думаешь, я сошел с ума? Фильм «Бордо» был удостоен приза «Лучший фильм» по мнению жюри управления Камбыламы на первом буддийском кинофестивале, организованном Министерством культуры Тувы. Сняли этот фильм, сделали, пустили в прокат, большое количество людей посмотрело, начали запускать его в кинофестивалях. В 2 кинофестивалях мы получили такие интересные призы. Не интересно, а такие существенные призы, номинации и существенные, скажем, награды. За лучший сценарий получили и за лучший фильм. Вот. Чебоксарский международный кинофестиваль нам дал, мы победили в номинации «Лучший сценарий». Фильм «Бордо» и «Стальные ветра» запустили и на интернет-площадках. В настоящее время на счету режиссера 15 кинокартин. Кроме того, в ноябре этого года состоится премьера полнометражного художественного фильма «Повесть о светлом мальчике», созданного по мотивам произведения знаменитого тувинского писателя Степана Сарыгола. Съемочный процесс проходил на родине народного писателя в Бовюрском районе. Это энциклопедия тувинской культуры, тувинских традиций. Начало 20 века. Опять же, это примерно то же время, что и «Стальные ветра». Как бы это такая параллельная история, которая происходит в другом конце республики. Вот, снимали в Бовюрском Кожуне, в селе Саглы и в селе Дустаг. Кстати, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить всех участников Министерства культуры Республики Тува, вообще правительство, все правительство Республики Тува, потому что фильм приурочен к 80-летию присоединения Тувинской Народной Республики в состав Советского Союза в 1944 году, и в этом году будет 80-летие. Хотел бы поблагодарить всех членов правительства, которые помогали нам. Особенно Владислав Тавичтаевич Хавалыга, потому что он непосредственно поддержал наш проект. Это огромный труд множества людей. Фильм состоит из 81 сцены. Над ним трудились более 40 человек. Стоит отметить, что это произведение классики Степана Сарыгола является жемчужиной тувинской литературы. Писатель обращается к истории жизни своего современника, мальчика Ангерола, чья судьба неразделимо связана с судьбой Тувы, прошедший путь из феодализма в социализм. Поэтому при создании кинокартины так важно, чтобы зрители смогли прочувствовать атмосферу той эпохи. Yugurunca girer yerge, o çanlık körüp eves.
По мнению Ролана Оржика, хороший режиссер должен обладать множеством качеств, которые помогут ему успешно воплотить свои идеи на экране и эффективно работать с командой. Человек должен иметь чуйку в драматургии. Человек должен очень хорошо понимать, что такое, из чего складываются драматические перипетии, из чего складывается вообще сама драматургия. Без этих пониманий человек очень хороший сценарий может, скажем, пропустить. То есть он подумает, что это неинтересный фильм, что это ничего такого здесь нету. Тот, кто не понимает в драматургии. Вот. Если человек понимает в драматургии хорошо, и очень хорошо, если даже понимает, человек может даже на телефон что-то снять интересное. Вот. А если человек в драматургии плохо понимает, не понимает, каким образом должна происходить изменение характера героя, там должна быть своеобразная такая арка. Вот это все, если умеет и соображает, то неважно, на что он снимает. А если он этого не понимает, в упор этого не видит, то какая бы мощная техника ни была, ему ничего не поможет. Вот, поэтому хорошие режиссеры должны понимать искусство сценарной работы, в общем. В настоящее время тувинский кинорежиссер работает в школе креативных индустрий, где организует мастер-классы для начинающих кинематографистов и выступает на различных культурных мероприятиях. Детей обучаю здесь именно фотографированию, видеозаписям, также по драматургии. То есть, как снимается кино, как это все производится. Тем, кому это все нравится, они будут снимать с нами короткометражные фильмы. Вот. Ну и, в общем, коллектив мне очень нравится. Дети здесь очень активные, трудолюбивые и любят кино так же, примерно, как и мы все. Ролан Оржик – яркий пример того, как искусство может служить мостом между прошлым и настоящим, объединяя людей разных поколений и культур. Инна Клоян, Начин Оржик, Самбал Салчак, телеканал Тува-24.